Це інформаційний марафон на п'ятому каналі. Разом стежимо за подіями в Україні та світі. Одна із гарячих новин. із Москви там зникла одна із працівниць бібліотеки української літератури Тетяна Мунтян. Вона є громадянкою України. Сьогодні зранку, 14 грудня, в неї проводили обшук. Про її зникнення повідомляє співробітник цієї бібліотеки Ганна Павлюкова. В неї також проходив цього дня обшук. І ні, чоловік, ні адвокат, ні власне Ганна Павлюкова не можуть знайти Тетяну Мунтян. Там телефон домашній не відповідає. Мобільний телефон виключили ще під час обшуку. Будемо намагатися зв'язатися із працівниками української бібліотеки у Москві. А зараз поговоримо про таке про асоціацію безпілотної авіації. Так саме таку вирішили створити, як завжди, все падає на плечі волонтерів. Саме в них виник такий задум. Юрій Касяну зараз з нами у гостях. Доброго дня, пане Юрію. Здравствуйте. Хотела бы зрозуміти, что ж она таке и будет, а все прекрасно разумеем, что на Східному фронте без беспилотников, ой, как тяжко. На самом деле речь не идет о том, чтобы создать некую там формальную структуру или государственную, или не государственную, или речь не идет о том, чтобы способствовать кому-то заниматься бизнесом в области беспилотных авиаций, в области этих разработок. И речь идет о том, что у нас за время независимости, к сожалению, страна превратилась в страну офисных клерков, менял продавцов, все умеют продавать, все умеют заниматься маркетингом, но очень мало людей, которые умеют что-то делать своими руками, разбираются в программном обеспечении, специально разбираются в аэродинамике. У нас, да, есть большой завод Антонова, есть Харьковский авиазавод, но на самом деле люди, которые могут э, реально заниматься беспилотными летательными аппаратами. Их не так много. Это, как правило, любители, которые э, все эти годы там, сами собирали себе какие-то аппараты, э, летали на них на поле, ну, просто для собственного удовольствия. Вот сейчас случилась война, которая дал, дала большой толчок э, развитию, развитию дроностроения. В том числе там, речь идет не только о летающих дронах, а о дронах, которые ездят, двигаются по морю, по воде. То есть беспилотные аппараты разного класса. В Украине за время войны создано, было построено любителями в первую очередь достаточно много всяких беспилотных летательных аппаратов. Эти любители находятся в Киеве, в Днепропетровске, в Николаеве, в Житомире. Харькове. Они являются носителями различного рода идей, ноу-хау. Они пытаются создавать фирмы, выходить со своими разработками на Министерство обороны, на Украобаронпром, пытаются вот эти наши отечественные аппараты, реально отечественные, поставить войска. У них возникает множество проблем. А их не у хват... вас? Ну, в первую очередь технического характера, не хватает опыта. То есть у людей такого рода очень мало. и... Мы хотим создать площадку, в первую очередь, для того, чтобы люди могли обмениваться опытом в своих разработках. Вот такую некую, как бы, сказать, профессиональную академическую среду. А вторая проблема, она общеизвестная, она заключается в том количестве денег, которые заносят разного рода дельцы, в том числе от беспилотной авиации, которые берут какие-то готовые западные разработки, там китайские разработки каких-то любительских аппаратов, выдают их за украинские конструкции. Пишут рядом с ними цифры с шестью нулями и продают Министерство обороны, потому что в этих шести нулях там, значительная сумма денег, которые отдаются тем самым генералам, дельцам от Укроборонпрома, то есть деребанят бюджет. Мы знаем, сколько стоят реально отечественные беспилотники разного класса. Мы знаем многих производителей, разработчиков, тех, кто, как говорится, на коленке делает или уже дошел до уровня построения собственной фирмы. Мы хотим просто объединить этих людей, дать им возможность профессионально общаться, дать им рычаги влияния, общественного влияния на процессы, происходящие в Украбанпроме, в Министерстве обороны, построить нормальную конкурентную среду, где будут решать не деньги, а будут главными принципами закупок будет действительно нужность того или иного аппарата, его применение В бойову обстановці ви будете правдувати ту закупку. Ну ми надіємося, що у нас получиться. Ви говорите про те, ви сергії, ви говорили про три нулі. Цифри, та І говорити про те, що ви знаєте реальну ціну українського дрону. Може, просто зорієнтуйте, щоб. Можливо, хтось дивиться, хто займається цим, щоб людина не була ошуканою, коли збирається там, допомогти купити, придбати щось таке. Ну, Я це де можна розумію, там... ...якусь фіксовану поставити, І цей хліб буде приблизно в однакову ціну і в Києві, і в Житомирі. Це да? uh, зависить від назначення апарату, службу його зготовлення. Из чего он состоит, как он применяется, поэтому из комплекса обслуживания, там, необходимости обучения операторов, поэтому нет никакой такой одинаковой цены для каких-то дронов. Я просто хочу сказать, что если в среднем стоимость аппарата, который применяется на фронте, создается любителями или какими-то фирмами, может составлять там, порядка 5-8 тысяч долларов, это вот стоимость, за которую можно построить аппарат и получить еще какую-то небольшую прибыль на развитие этой фирмы, то у нас дельцы разного рода пытаются продать и продают государству такого же рода аппараты по цене 30-50 тысяч долларов. Почувствуйте разницу. Это приблизительно равные по функционалу аппараты, по трудозатратам на его построение, по стоимости деталей, которые в них применяются. Ну, якщо говорити десь такому знаєте, на рівні психологічному в, де, в деякої частини українців, у мене, знаєте, такі е, думка. А може то, що за кордону завезне, то ліпше, ніж наше? Чи все-таки наші зуміли якось робити якісний такий продукт і в плані навіть у, у цьому? Безусловно, ми, Україна, відстали від мирового ринку розвиття доронастроєння там на десятки років, в цілому відстали, Но у нас є. разработки на уровне лучших мировых образцов. Безусловно, есть. Это не обязательно какие-то ну, такие очень сложные аппараты, которые напичканы разного рода электроникой, программным обеспечением, очень, очень красивые и должны стоить безумно дорого. Нет, я говорю о том, что э дрон, любой беспилотник, он должен выполнять боевую задачу. Если он выполняет боевую задачу качественно, то он независимо от того, сложный он или простой. Сколько он стоит, да? Независимо от этого, он нужен нашей стране. Он, он выполняет свою задачу, он помогает бойцам выявлять цели, он сохраняет человеческие жизни. А, поэтому у нас есть в стране разработки дронов, которые стоят там 2-3 тысячи долларов, и при этом а, применяются на фронте уже более года, и показали свою эффективность. Я вам скажу, что такие, такого рода разработками сейчас уже заинтересовались и в Польше, и в Соединенных Штатах, э, и во Франции. И есть уже обратное движение, когда и предприниматели, и правительственные круги других стран, э, особенно правительственные круги, особенно близкие к Пентагону в том числе, да, они внимательно следят за м, боевыми действиями, которые ведутся в Украине, потому что это для них большой опыт. Они смотрят, как мы применяем, э, в том числе, любительские конструкции в которых заложено какое-то ноу-хау, им это интересно. Мы вот в рамках этой ассоциации будем пытаться показать цивилизованному миру, как можно бороться с агрессором с помощью наших разработок. Будем искать пути сотрудничества для того, чтобы наша армия получала лучшие мировые образцы. З нашими ноу-хау, з нашими розробками на нашій елементній базі, в наших поміщеннях, нашими людьми, щоб наша страна ще й зарабатувала на этом. Ви говорите про те, що власне українськими розробками зацікавилися да, да, за да, кордоном, да, так? Так, да, конечно. звісно. Конечно. Цікаво, з яких міст походять ці люди, які розробляють ці речі настільки якісно, що можна навіть здивувати Пентагон. З да, тому, що Современный дрон он состоит из множества компонентов. Кто-то создает качественную оптику, кто-то создает а, хороший планер, который хорошо летает, кто-то разрабатывает программное обеспечение. Мы все это тестируем, используем на фронте. Я имею в виду мы это и волонтеры, и добровольцы, и вооруженные силы, в которые передаются эти аппараты. А, я еще раз подчеркну, что за всем этим внимательно наблюдают и разного рода военные специалисты, разведки, в том числе и нашего противника Российской Федерации, и западных стран, и интересуются с обеих сторон. То есть одни хотят украсть, другие хотят купить, третьи хотят сотрудничать. И это нормальный процесс. Якщо говорити про східний фронт, то в деяких навіть, аспектах нагадую ситуацію, коли ми там стінкою луп головою лупимося об стінку. У сфері безпілотників, чи все-таки збереглася та ота потреба на фронті у них? І чи можна говорити про якісь конкретні цифри? Там 10 тисяч, 20 тисяч. Ну і відповідно, чи думали, де, де їх взяти? Подімайте, безпілотний літетний апарат сам по собі нічого не стоїть, нікому не нужен. Беспилотный летательный аппарат на фронте ⁇ это основная часть комплекса разведки, э, всей системы разведки, которая э, добывает информацию, а без информации невозможно э, не эффективно вести боевые действия, не подавлять вражеские цели, э, не планировать боевые операции. То есть беспилотник ⁇ это глаза армии. Ну, есть разные способы добычи информации есть агентурная информация есть там, технические средства там, спутники радиоразведка есть беспилотники это просто одна из составляющих безусловно беспилотники необходимы просто когда начиналась война у нас в общем- то не было беспилотников кроме старых советских предназначенных для применения в условиях масштабной ядерной войны на устаревшей элементной базе, которые применялись, но неэффективно. Мы фактически начинали с нуля. У нас фактически не было армии, не было беспилотников. Теперь у нас есть и опыт применения беспилотников, и какие-то беспилотники на фронте от разных производителей, от разных любителей и Безусловно, беспилотники нужны. А сколько потребно? Они... Ну, ну, Я понимаю, что до пытания, но вопрос не точки в количестве. Зоры. Может быть, один беспилотник он да? выполняет много функций, летает часто, может летает целый день, тогда он заменяет собой собой 10 беспилотников. Это нормальный процесс конкуренции разных идей, разных способов применения, в том числе тактических способов применения. То, что касается именно армейского применения, военного применения. Да? Есть разная тактика применения беспилотников. Маленький беспилотник применяется не так, как большой беспилотник, который летает далеко. Для большого беспилотника там нужен целый аэродром, обслуживающий персонал, маленький, там, буквально достал его из рюкзака, бросил его, он полетел на 5 километров и добыл информацию для группы, которая здесь вот воюет на фронте. А, ну, современная армия показывает современный опыт боевых действий, применение их показывает, что беспилотников должны быть тысячи в войсках. Вот в армии Соединенных Штатов там порядка 9 тысяч беспилотников разного класса. Российская Федерация за последние три года увеличила количество беспилотников в, своих, в своей армии в десятки раз. И на следующий год бюджет только на беспилотные летательные аппараты достигает миллиарда долларов. Это в Российской Федерации. Мы, безусловно, сильно отстаем от этих каких-то там стандартов э, применения и количества, и качества беспилотников. Но э, я вам еще расскажу, что у нас есть большой потенциал. Этот потенциал выкристаллизовался за последние вот полтора года. Потому что из страны вот, офисных клерков, такой сонной страны, где мы как бы центр Европы, но в то же время непонятно что, да, мы начинаем превращаться действительно в нацию. У нас появляются люди, которым, которые и разбираются в технике, и разбираются, начинают разбираться в политике, и разбираются в тактике боевого применения. Мы начинаем строить новое общество. И, безусловно, нужны будут и беспилотники, и вот эти люди, и вот эта ассоциация. Ну, это... До речи, это будет ассоциация виртуальная такая, мы... вы будете виртуальную платформу говорить, или все-таки будут какие-то встречи? Нет, мы сейчас... А еще можно... Будет и то и другое. Мы сейчас просто строим виртуальную платформу, собираем все контакты, всех людей, которым можно доверять, которые... Что-то значит в этой сфере. Это не только разработчики самолетов, это и эксплуатанты, это бойцы, которые применяют, это командиры-разведчики, которые э, владеют тактикой применения. Э, пока это виртуальная будет платформа, безусловно, будут какие-то собрания, будут какие-то слеты. Мы будем показывать эту технику нашим гражданам, будем давить на генералов и заставлять их принимать правильные решения. Дякуємо. Дякуємо. Бажаємо вам в цьому успіху. Якщо ви бажаєте долучитись до цієї безпілотної ініціативи, то прошу дуже на Фейсбук до Юрія Касіянова, відомий волонтер. Там вся необхідна інформація. Також всі необхідні картки, які необхідні вам для того, щоб допомогти. Юрій Касянов, дякуємо вам Дякую.